Всем привет, ребята, с вами я, Кирилл, и сегодня мы будем тестить мою новую арену, которую я сделал сам из коробки под Milk. Да, мы сразим два моих волчка, посмотрим, что будет твориться на ринге, посмотрим, кто из них сильнее. Да, ну и, конечно же, протестим нашу супер-арену. Да, супер, конечно, арену такую, она не совсем супер. Вот так вот хорошо видно, думаю, нужно включить свет, чтобы было лучше видно. Вот так. Ну и давайте запускать, да. Я объединил две запускалки в одну. Кстати, делается очень просто. Просто берете одну запускалку и вставляете на эту палку другую запускалку. Ой, придержать надо. Вот. Все очень просто, и можно запускать два боя одновременно. Ну, давайте уже начнем, да. Да, кстати, я уже, наверное, сказал, я арену сделал сам. Да, сам. Вчера сидел, делал. Посмотрим, что будет. Раз, два, три, вперед! В первой битве победил выносливый Вольтрек V1. А наш атакующий Вольтрек V1 лежит на боку. Давайте дальше тестировать нашу арену. Играем мы до 5. Раз, два, три, вперед! В первые же секунды матча наш Вольтрек выносливый останавливается, и счет сравнялся 1-1. Продолжаем нашу битву. Раз, два, три, вперед! Вот это взрыв! Вольтрек атакующий взорвал выносливого. И он отрывается на 2 очка, и счет 3-1. Обстановка накаляется. Атакующий Вольтрек пока выигрывает, но посмотрим, сможет ли он продолжать в том же духе. Раз, два, три, вперед! Я болею за своего... Вот это жесть! Мой Вольтрек взорвался. И счет у нас 3-3. Да, сейчас, может, будет решающий раунд. Так. Я болел, конечно же, за своего Вольтрека атакующего типа. А вы напишите, за какого вы болеете Вольтрека. За выносливого Вольтрека или за атакующего Вольтрека. Я за атакующего. А вы напишите свое мнение в комментариях. Да. Так, надеваем волчки. Обстановка уже просто накаляется очень сильно. Сражение идет в полную силу. Раз, два, три, вперед! Вот это да! Вот это да! Мой Вольтрек проиграл! Да. Кто болел вот за этого Вольтрека? Напишите об этом в комментариях. Вам повезло. Да. Но это чисто случайность. Это была чисто случайность. Вот он проиграл из-за чистой случайности. Ну что, давайте еще один бой до 3 очков.
И будем, наверное, заканчивать. Раз, два, три, вперед! Давай, Вальтрик, ты выиграешь! Вальтрик не касается. И 1-0 в пользу атакующего Вальтрека, да. Но, кстати, скажу честно, он чуть не взорвался. Вот я сразу скажу, он чуть не взорвался. Но и выносливый Вальтрек тоже скрылся. Раз, два, три, вперед! Давай, атакуй его! И опять... Вау! Вау! Но все-таки победил атакующий Вальтрек. И счет у нас какой? Да, конечно же, 2-0. И сейчас, может, для выносливого Вальтрека все решится. Сойдет ли он с ринга или продолжит играть. Так, сейчас нужно... Так, надеваем волчки, да. Сейчас просто... Вот сейчас может все решиться. Может все решиться. Раз, два, три, вперед! И в этом раунде побеждает выносливый Вальтрек. И счет у нас становится 2-1. Да. Давай, Вальтрек, атакующий, ты справишься. Раз, два, три, вперед! Давай, ты справишься! Выдержи! И побеждает атакующий Вальтрек! Да, ну и последний бой до 2 очков. Сейчас посмотрим, кто же будет все-таки настоящим чемпионом. Да. В первом бою выиграл Вальтрек выносливый, а во втором выиграл Вальтрек атакующий. И сейчас может все решиться, да. Напишите опять в комментариях, за кого вы болеете. Ну что ж, начинаем. Раз, два, три, вперед! И вот это да! Вальтрек атакующий разорвал в клочья выносливого Вальтрека, да. Это полная жесть. Он просто в клочья его разорвал. Вот драйвер, вот кольцо, а вон улетела крышка. Да, Вальтрек среди моих волчков становится самым лучшим волчком. Да. И, кстати, кто ждет Новый год, напишите об этом в комментариях, да. И, кстати, да, ведь сейчас Новый год скоро, можно сказать, в понедельник, да, сейчас пятница, а он будет в понедельник, то есть через выходные, да. Поэтому поздравляю вас всех с Новым годом, да. Весело его проведите, потому что, говорят, сейчас как встретишь Новый год, так его и проведешь, да. Ну и после Нового года выйдет серия с моими новыми волчками, да, которые у меня появятся на Новый год. Ну, а я с вами прощаюсь. Спасибо, что посмотрели. Поставьте лайк, подпишитесь на мой канал. Всем удачи и всем пока-пока!